Она э, как бы заменяет нам эффективность отвертывания. То есть, как ее применяют? Наносить массажными движениями на проблемные участки тела. И тем самым эта соль уменьшает объем в этих участках тела. То есть ее противопоказания тоже имеются, ее нельзя применять при варикозном расширении вен и при купорозе. маски муляжа для чего маска муляж для живота конкретно что в этой серии самое главное сюда входит перец чили мы знаем что перец чили он сжигает жир тем самым короче уменьшая объемы наших проблемных участков тела маска муляж она наносится на очищенную кожу подготовленную накладывается масочка на 15 для усиления эффекта можно нанести еще и кремчик с маслом перца чили. Эта процедура делается две недели, потом делается перерыв, и затем она повторяется 2-3 раза в неделю для поддержания этого эффекта. Курс 10 сеансов. Первые 4-5 сеансов – это выведение токсинов из нашего организма, а остальные – это подтяжка наших крем крем антицеллюлитный с маслом ясичника он подходит для любого типа кожи его можно использовать начиная от 16 лет то есть старше 16 лет до 16 его использовать не рекомендуется он используется для участка на участке тела подверженной целлюлиту кремчик наносится легкими движениями Втирается до полного, до полного впитывания, его можно использовать так же, как обертывание, То есть нанести на участки тела, подверженные целлюлиту, и э, наложить пленочку. Чтобы оно эффект компресса был. То есть, чтобы оно сожгло все жиры, которые накопились в наших участках, целлюлитных участках. Время воздействия этого крема каждому индивидуально, но оно не должно превышать 40 минут. То есть больше 40 минут не рекомендуется. Показания.